Е -е -е -е, оливье, ё, ад, ё ё, и, ё, и северное, Так, мне надо выкласть из ролика. видео. Так. Диск Д. Диск. Блог. Идем. Так, цену на Любим. Так, заходим сюда. Бахтириям колеса уже те Выкладываем. Кто помнит, показывал хруща и кто-то писал, ты-то правда интересное существо. Ну, я-то знал, что я красный, ну несомненно. Так, что мне надо? Надо подглядеться последним видео на канале. Что там у нас было обзор на Повара? Обзор, Представляет обзор, представляете, обзор. Так. Гортируем колеса. это то вообще число там было, дата. Что я там кажу? Двадцатое травня, среда на часах десять пятьдесят шесть десять пятьдесят шесть, среда. продолжаться будет 7 минут. Давайте за это время зарендерим следующий ролик. По сути, мы увидим всю штуку. Так, мы удаляем вот этот ролик. Rally, rally, you know. You know, didn't know, I asked for you smoke. Post you know, rally, you didn't know. <laughs> <Raleigh>. <laughs> Если было, то Если вы еще на работе, тебе, Правда, самому важно его поднимать. Поднимать, перекидывать. Я видел, был где на тему воду. скорость а не на базаре. Вот. Все. Так. Я... Такая буква. Потом надо обязательно маслом промазать резьбу. А потом солидовым. Для того, чтобы скулы будешь снимать через 20 год, было. да, потому что ему надо... <laughs> О, я забылся, надо было скопировать. Назад, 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 назад. Копировать. Вперед, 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 вперед. снять и поставить. Я тогда сам ставил, бах, если не было, то, mm -hmm. если вы на работе, тебе Правда, самому важно его поднимать. Поднимать, перекидывать. Я не был здесь на тему воду. Скоростка не на базаре. тоже Все. Такая буква. Потом надо обязательно маслом промазать резьбу. А потом солидолом. Ну, mm -hmm. Можно в принципе и зарендрить. Рендрим. Куртируем колеса. Ча часть 2. Рендер. Все очень быстро делается. Ч-то репит. Еще 4 минуты. Ты где в бункере? Не в бункере. Ты далеко. Да. Привет, мягкая вкусняшка. Давно не общалась. Привет, Марсель. Всем, люди, привет. Возьмем четки. Я, не... Я пока не понимаю, что со мной. Но когда-нибудь пойму. Я когда-нибудь пойму. Я пока не... Идти домой, но когда-нибудь уйду. Я пока не понимаю, что со мной, но когда-нибудь пойму. Я когда-нибудь пойму. пока когда не понимаю, что со мной. Привет, Маша. Как дела? Все в принципе гуд, люди. Все, все стабильно. Стабилизайшен. Он готов. Let's go. Сегодня мама такие классные фоточки мне сделала, как я на улице был. Я пока не понимаю, что со мной Ну когда-нибудь пойму. Я когда-нибудь пойму. Я пока не понимаю, что у сама. Ну когда-нибудь пойму. Аленочка, привет! Так, не скучно целыми днями стрим вести. Да не, я какими днями это и стрим веду. Угу. Слухал только что там -то про бинател. Волосатый, волосатый, капец. Слухал только что там про бинател помощь в продажах и так дальше. Полтора часа ужас. Хочу, аж утомился. Euh... Наверное, выкладу фоточку на якут именно сфоткала в день. Там довольно неплохие это, фотки. Такие, надо было, наверное, на другую сторону. Надо, наверное, было на другую сторону перейти. тоже. Что... Слишком контрастность, да, такие как раз обедняя пора, солнце падает. Я а я Это дело в том, что обедняя пора, солнце палит, Самое лучшее а, вечер и рано нету. фоткаться. То есть... Аренка, если Хотел сегодня вчера, сегодня сделать со своими волосами. Аленка знает. Но так и не сделал. Не было времени, то туда, то сюда. А ты, мужик, наверное, наверное, сам не знаю. Еще не определился. Вот я не знаю. Бог, мой. Бог мой не такие, как у вас. Просто Сейчас Аленка скину. Я пока не понимаю, что со мной, но когда-нибудь пойму. Я когда-нибудь пойму. Я пока не понимаю, что со мной. Но когда-нибудь пойму. Я читаю. Я читаю по глазам. Что ты хочешь мне сказать? Пока ил и чи я не знаю, как он читает. Два зуба мудрости, нифига себе, да ты клевый, пацан, чел, чер, клер, плендер, пендер, вер, вер, шедер, как пер, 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 пер. Так, Марсель, нет, тоби не скину. Аленси скинул обязательно, а Тобини. не. Аленка уже пошла. уже должно было прийти. Ясно, ясно, мягкая. Кто там? Вкусняшка. Я пока не понимаю, что со мной. Я когда-нибудь пойму. Я когда-нибудь пойму. Я пока не понимаю, что со мной. Я читаю по глазам, что ты хочешь мне сказать. На -на Я не вижу смысла. И да. Не буду тебя знать, а ты меня и мы друг друга. Эй! Hey. you know, Какие отхилы у меня? О! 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 Так, что тут у нас показывает? Гора... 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 Это все есть Элементы Коротки Добавим, Гора. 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 Допустим, Гора. там, допустим, видеоблог. Потом вот тут карта список витворения. Э, товариек я продаю, список витворения юмор. Картка, список витворения благодейность сберегти я думаю хватит спасибо Аленочка привет Катя что себя бы не заболел гриппом я вам честно скажу колбасы привет марсель что у тебя килалки что что ли Он стрёмные нормальные еще и что за килалки я не знаю такое слова в виду четки четки четкие с бильярдного шара бельгийского во арамит если не ошибаюсь называется я пока не понимаю, что со мной, но когда-нибудь пойму, я когда-нибудь пойму, я пока не но когда-нибудь уйду, я когда-нибудь уйду. Так, нажимаем на страшную кнопку опубликовать. Потом кидалки. Ясно. хороший, Я бы не сказал, что С чего взял, что стрёмные? я не знаю. Так. Персонализация. Сменяем видосик. Опубликовать. Створить допись. вышел долгожданный видос, как мы с батьком бортировали колеса. Кидалки. Я пока не понимаю, что со мной. Но когда-нибудь пойму, я когда-нибудь пойму. Ох, ничего себе. Катя. Катя, что с тобой таки случилось? Дорогенька моя. Ничего себе. Аж приветик, аж Димочек. Нифига себе, ты в парах. Ну, мне очень приятно и льстит. Спасибо. Запишем видосик, а что вышел видосик? Видосик про видосик, вы знали такие? Катя, пришли, бобер, курва, я пердолю э -э -э накладки на паспорта. Купляй. Купляй, заходь. В шапке профиля в, в ютубе есть ссылка на телеграм-канал интернет-магазин. Купляй мои накладки. Привет, Стелла. Житомирська область, Україна, нечове з Германії. Ясненько, я дуже радий, що... що Як це воно. Мій образ визиваю вас ностальгію. Так, люди, знизу відео, як ми з батьком бортували колеса, Це перша час 17 минут, як ми знімали колесо і піднімали трактор. И там, наверное, трохи видно, как мы ну, снимали покрышку. Того обязательно удивиться. Я пока не понимаю, что со мной. Я когда-нибудь пойму. Я когда-нибудь пойму. Я пока не понимаю, что со мной. завантажим и закинем его в телеграм-канал хорош катя поздравляю все очень хорошо ясненько стела меня 23 три. Напишите, пожалуйста, насколько я выглядаю с тела. Это очень интересно. Люди не лайкают. Вот не знаю мой возраст примерно. Дилер, привет. Спасибо. Ого, аж Казахстана. Класс. Круто. Я, кстати, тоже подписан на одного казахского блогера. Это что снимает Сигма Я по-любому думаю, что вы его знаете. Ее несколько миллионов подписчиков, вот уж так э, лицо, я не знаю, я не умею так делать. Ну юнов, you know, я думаю. Так, я думал поделиться в Телеграме видео, того делимся в Телеграме видео. Подписывайтесь люди на мои Телеграм каналы, Телеграм группы. У меня очень много действий в Телеграме ну, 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 you know, ну, подписывайтесь, елки-палки. Елки не туда кидают. Я пока не понимаю, что со мной. когда-нибудь пойму короче одна из проблем то все же я думаю начать стримить в твиче э, у меня есть твич на айди паспорта я думаю тоже скоро сделаю как интересно катя как ты получила ID паспорт их выдавали позже чем мне даже у меня даже бумажный паспорт но моя одногруппница получила уже ID. Значит, либо ты где-то выезжала за границу, и тебе пришлось менять паспорт, да? На ID. Спасибо, Стелла. Что там с ментами? Да такая просто неприятная ситуация. Ну, то есть, это жизненно, это предполагаемо, но, ну все равно неприятно. Знаете, сколько раз стыкался с полицией, все было good, а тут такие... а тут а такие вот э, хамские, вельмо хамские отношения, которые мне не понравились, я решил снять про это ролик. Э, к сожалению, к сожалению, не все люди добропорядочные, скажем так. <реш> Нічого, просто перевірка документів. Очень жорстка перевірка. Ну, практически навищав на мене чоловік, щоб я вийшов з машини з доброго дива. Причин так не об'яснив. Просто ми пошли перевірили всі документи, які у мене є. І все, мене відпустили і я поїхав. Ну, все одно, ну як просто неприятна ситуація. Настільки от Мене перевіряли документи не раз. І я нікому там, ніхто в мене не вихвачував з рук. От ні, один раз було, мене мент покрав. Після того я не стараюсь такого не робити, щоб вихвачували з рук документи. Ну це було прям неожиданно. Тобто... Обично як, приходить чоловік, представляється, такий-то, такий-то, представник документи, показуєш документи, чоловік дивиться, нічого не бере з рук. Тобто я показую, у мене зразу йде е, цей до права, потом техпаспорт в цю до водія книжечці. І там, якщо треба, показую. Я завжди вожу з собою страховку в бумажному вигляді. І що там? Ну і все, ну. Это все, что, все, що необходимо. Ну, это было прям неожиданно. Я показываю человеку, я беру эту штуку, показываю человеку, ну, типа, чтобы открываю, показать документы, он такие бац и выхвачивает. Ка выходь из машины. Ну, не хочу матюкаться. Спасибо, Стелла. Кто его знает? Через что такие отношения? Ну, это было... Це було вперше, вперше, Навіть той чоловік, який в мене предыдущий поліцейський раніше, чи десь год назад, який в мене теж вихватив права і з ними, щоб перевірити. Да? То, і все одно вони вонкнув, був такий приятний, що там це була перевірка, там ну, то есть, не, не, не витягував мене з машини, не казав, щоб я виходив, не кричав на мене. А це чоловік накричав на мене, щоб я виліз з машини, не об'яснив нічого. Просто пошли проверили документы. Это было какие ну, хрен пойми, что. Неприятные, в общем, ощущения оставило. В следующий раз надо будет документы показывать сдалека, что ли, либо крепко держать их. И бажано фиксировать все на камеру. Да, к сожалению, к сожалению, что есть вот такие люди. То есть в основном у очень приятно, сколько раз меня не останавливал. Все максимально лояльно. Ну, там, просто как проверка документов, там, можно, пожалуйста, подивиться ваши документы. Вообще никаких питаний, Николай не отказывал. Так что такое. Что, что еще хотел? Люди, продаю некоторые товары. У меня есть триммер, классные фонарики, брелки. Заходите в мой телеграм-магазин. Ясненько, далер. Ладно, наверное, пока что трансляцию заканчиваем. Пойду я подтянуться, сниму, возможно, какого смешного ролика. И будем дальше сидеть в трансляциях. Поотвечаю трохи, может, на комментарии. Давно уже не отвечал. Там уже, наверное, накопичилось очень-очень много. Того, всем спасибо, кто тут был. Приходите в следующие трансляции. Все, всем пока.